30 липня відбулось друге пленарне засідання 50-ї сесії, про головні питання, якої надав свій коментар міський голова Василь Тарасенко. Закінчилось друге пленарне засідання 50-ї сесії. Значить, чому ми розбили на два пленарні засідання. Значить, у нас випросити були по передачі в, оренди, в оренду головного корпусу ТЕЦ. На перше пленарне засідання ці опроси не були готові. Значит, на второе пленарное заседание сказать, готовились вопросы, рассматривались депутатскими комиссиями. Но, к сожалению, значит, до конца они не были готовы. И значит, мы сняли значит, вопросы, сказать, просто заслушали информацию директора ТЭЦ, а все вопросы с данной сессии сняли. На доработку я своим распоряжением значит, завтра собираю комиссию согласно, согласно этого вопроса и будем дальше работать. Я думаю, на следующую 51-ю сессию эти вопросы решатся. То, что касается ТЭЦ, наша ТЭЦ на сегодняшний день 100% готова к осенне-зимнему периоду, котлы ПТВ мы готовы. Все готово, то есть вопрос, имелся в виду вопрос тот, который, значит, передача в аренду ТЭЦ. Значит, вторым вопросом рассматривается заявленный вопрос по поводу выделения участка земли для строительства торговального комплекса. За автостоянка улица Петровского. Значит, за автостоянкой улице Петровского. Значит, в свое время, в 2008 году было решение сессии о том, чтобы выделить землю значит, коммерческой фирмы Места Брей» значит, для строительства торгового комплекса. Но ну, почему-то там что-то не сложилось, и не, было, значит, не был осуществлен этот проект. И в 2013 году, значит, вместо Мри, значит, сдало, сдало назад землю в исполнительную власть. Значит, своим решением депутаты отменили данное решение о строительстве, значит, я считаю, что мы поступили немножко поспешно, потому что, во-первых, мы не спросили значит, у громады разрешения о том, чтобы, скажем так, стосовать полностью решение про строительство торгового комплекса, с чем можно проводить громадские слухания по данному вопросу. Этот вопрос, скажем так, вызывал много интереса, и в свое время, значит, 30 на 14 года, значит, я тоже голосовал за э, стасование данного вопроса, то есть, чтобы его снять. Э, но, э, проработавши, скажем так, почти два месяца в этой должности, и посмотревши в том, что у нас, скажем так, находится в бюджете города, какие у нас можливости есть и все остальное прочее, ну, немножко э, мысли мои поменялись. Ну, и вот смотрите, значит, ну, Скажем так, из, из предыстории или с истории. значит, э, в 2008 году было, было, было принято решение городским советом об утверждении градостроительного обоснования возможности размещения за автостоянкой, которая находится на улице Ковропоткина, торгового центра, так. Градостроительное обоснование, значит, соответствует всем градостроительным нормам и прошло общественное слушание в 2008 году, так. Значит, э, эта земля была выделена, значит, э, скажем так, коммерческой фирме «Мистом ри которая с 2008 года, значит, арен... по 2013 год его арендовала. Значит, если бы у нас появился в это время, значит, там... Э скажем, фирма там или кто там, скажем, или сеть магазинов, или сеть маркетов, которая хотела бы построить торговый центр, то э, без сомнения, так сказать, будь, будьте уверены с процентов на 100, что, э, допустим, мистер Мри, значит, организовала строительство этого самого, значит, продала землю, организовала строительство данного данного Супермаркета. Ну, единственное, что, сказать, деньги деньги бюджет города бы не попали, ну, то есть попали там небольшие крохи, остальные деньги остались бы в коммерческой организации. Но ну, случилось то, что случилось, скажем так, коммерческая организация отдала назад землю, значит, в, значит, землю назад в, в городской совет, скажем так, и до недавнего времени она была. Потом на, на горизонте появился, значит скажем так, появилась фирма, которая пожелала вроде как построить, значит, супермаркет так называемый. Но вы знаете, значит, что мы отменяли решение, в этом я участвовал. Потом, значит, приезжали данные товарищи ко мне. Значит, первый раз они звонили, я им отказал вообще. Второй раз они приезжали и общались, и, в принципе, потом ездили еще раз по городу вместе с начальником ЖКХ и с, с Поляковым, главным архитектором, смотрели, то есть их ничего не устраивает, их коммерческая структура посчитала, маркетинг их просчитал, что здесь они хотят. В принципе, можно, скажем так, хотеть, не хотеть, отказаться, не отказаться, но на сегодняшний день у нас ну, нет ни единого желающего, чтобы что-то в городе у нас купить. У нас с вами стоит первая школа, у нас с вами стоит седьмая школа, у нас с вами стоит значит, шестая школа, уже года три, наверное. У нас с вами стоит прекрасный с автономным отоплением детский дом. Значит, ну почему-то, ну никто ничего, ничего не хочет купить. А я напомню, что выполнение бюджета на сегодняшний день это порядка 96 там, с лишним процентов. То есть мы не довыполняем наш бюджет. То есть нам нужно где-то брать деньги для выполнения бюджета. Да? Значит, на сегодняшний день. То есть, в принципе, чтобы, скажем так, взять на сегодняшний день, значит, нужно что-то или кого-то завести, значит, или кого-то, значит, или откуда-то взять деньги, или чего-то продать, продать землю, может продать этот самый. Ну, это вот возникла такая мысль, скажем так. Вкратце, вкратце расскажу, значит, копья ломаются, значит, что это у нас там парк и все остальное прочее. Ну, где собираются ставить данный корпус, ну, опять же, еще раз повторяю, есть пока один желающий. Значит, мы сейчас можем просто отменить решение, мы не говорим о том, что завтра будет кто-то там что-то строится. Алло, внимание! Мы не говорим о том, что завтра кто-то будет строиться. То есть пока мы отменяем решение, мы можем с вами значит, возобновить опять э, громадские слухания, Значит, допустим, в восьмой школе собрать жителей микрорайона, собрать жителей желтых вод, опять послушать, хотят или не хотят. Потому что мы с вами своим решением, в принципе, нарушили то, что в 2008 году проходили громадские слухания, и наши желтоводцы, Изъявили желание, что да, мы хотим, чтобы был там торговый комплекс. А мы своим решением, не спросив, желтоводцев будет или не будет, мы отменили это решение. Вот давайте, может, сделаем, значит, решение восстановим, потом сделаем громадские слухания, а потом уже пускай желтоводцы решают, как дальше быть. В данном случае, значит, могу сказать, что это самое, на, на те вопросы, парк не парк, значит, да, там, скажем так, был котлован под шестую школу, который засыпали, и на сегодняшний день, скажем так, это, ну, будем говорить, будем называть там так часть парка, значит, э, за это дело, значит, э, то есть должны, должны восстановиться деньги. Вот на сегодняшний день, значит, цена, а, значит э, Цена значит, одного квадратного метра 25,78. То есть на тот объем, который претендует, ну, в частности, будем рассматривать вот эти 33 квадратных метра. То есть на сегодняшний день есть реальный покупатель, который вроде бы как бы желает. Да? Это 310 тысяч гривен, которые, скажет, лягут за два столба, скажем так, и за одну дорожку, которые лягут на расчетный счет нашего ПЖРО, который, значит, потом будет дальше использовать деньги На значит, благоустройство того міста, тому що на сьогоднішній день ми должны с вами 2 млн гривен, і нема чим платити. Так. Давайте послухаємо, хорошо? А потім будемо общаться. Зона, не зона, рективація, моктивація. Володь. Хорошо? Все. Значить, второй питання. Значит, Значит, должны возместить деньги у нас за порядкованный газон. То есть, как там у нас парк, и возникают вопросы, вот вроде как бюджетные деньги потрачены на этот парк, а кто же будет бешкодовать? Бешкодовать будет, допустим, данный покупатель. То есть, за порядкованный газон, который там есть, ну, в принципе, он есть порядкованный, там его поливают, не полывают, но он есть. Значит, 51 гривна значит, стоит 1 метр квадратный. То есть, за порядкование газона 600 тысяч гривен ложится, на целевой, ложится в целевой фонд. Опять же, с целевого фонда значит, будут использованы деньги на, стро... на ремонт автомобильных дорог, значит, и на, на строительство, на ремонт и так далее и тому подобное. Дальше, значит, продажа с аукциона. Значит, ну, допустим, даже 150 гривен с квадратного метра, продажа с аукциона составляет еще 600, 600 тысяч гривен. Да? И при строительстве данного значит, здания 5% значит, от общей стоимости здания тоже самое направляется в целевой фонд города. Это приблизительно 150 тысяч. В общей сложности это 100, 150 тысяч от 5% строительства здания. Ну, приблизительно строительство здания будет порядка 103 миллионов. То есть на сегодняшний день получается что? Ну, не, ну, может, 20 миллионов. Николай Васильевич, я говорю при припущении. Вот давайте не будем сейчас рассказывать то, то и не то. То есть я говорю приблизительно. Будет 20 миллионов, значит не будет не 150, а будет 450. Я сметы еще не видел, Николай Васильевич. Вы видели смету данного? И вообще мы, мы гипотетически рассматриваем 33 квадратного метра. А вообще стоит вопрос вообще другой плоскости. О том, что мы сказать, приняли решение о том, что сосувать это решение, не спросившего у желтоводцев, честно вам скажу. Если уже на то пошло. Значит дальше... У нас миллион шестьсот шестьдесят тысяч гривен, это гипотетически то, что можно было притащить в бюджет города, при котором на сегодняшний день, скажем так, очень много проблем, вы это отлично знаете. За вот эти 600 тысяч, которые, допустим, попадут у нас, это самое, стоимость секциона, значит, э, мы могли бы спокойно приобрести небольшой асфальтовый завод, поставить то, что, сказать, я своей предварительной компании говорил, поставить оно при и латать своим асфальтом дыры в городе Желтые воды. Ну, в принципе, сказать, это, это мое такое мнение. Значит, кроме того, если, допустим, это все свершится, значит, при работе предприятия 100% налогов будет у нас находиться в городе, это даст порядка 80, значит, 80 рабочих мест. Значит, кроме того, значит, направленность этого супермаркета, значит, 20% это стройматериалы, Значит, 25% это декор э, помещений и так далее и тому подобное, 25% это товары для дома, 15% это хозгруппа и э, 15% дом, сад, огород. То есть э, говорить о том, что это э, суперстрой, супермаркет, который будет тягать там кирпичи и все остальное прочее, ну это немножко чуть-чуть неправильно. В принципе, я не мог не информировать желтоводцев об этом. То есть я хочу и пытаюсь, чтобы в город пришли какие-то деньги. Значит, не рассматриваем этот вопрос, не рассматриваем, чтобы, не, самое, чтобы сказать, многих мыслей не было в голове, что там мэр там пытается что-то где-то протащить, не протащить. Рассматриваем. Но единственное, я прошу, сказать, уже мы депутаты отдельно оставались, разговаривали. Значит, подскажите, помогите, значит, каким образом наполнить бюджет города «Желтые воды». Вот пусто в бюджете, ребята, пусто. Давайте подумаем, как это сделать. Нехай цена будет 33 квадратных метра, нехайся пройдут это самое инопланетяне, где-то откуда-то, и пускай это самое вложат деньги. Но сегодня ни в одного желающего не бачу очередь выстроена в желтых водах или перед мэрой, чтобы стояла очередь, и хотели сказать, мы хотим вам дать деньги. Но нема такого. Ну, вам, вам, вам принимать решение, принимайте решение. Но ну, говорю, первый аспект, то, что меня волнует о том, что мы, не спросим, что желтоводцев скасувало решение, хотя до этого, сказать, желтоводцы сказать, были слухания в 2008 году, и желтоводцы, сказать сказали, что да, мы хотим, скажем так. Мое мнение какое, значит, э, значит, сейчас скасувати это решение, сделать. Э, общее, это самое, общегородские слухания, Восьмую школу школе там везде, значит, разместить на сайтах это все, разместить на этом самом, и потом уже окончательно принять решение, нужно цен нам, чи не нужно. Ну, ситуация, дел такая, как я обрисовал. вы знаете, что в бюджете денег нет, как, как через казначейство проходят деньги, вы тоже самое знаете. И чего мы, допустим, на сегодняшний день не ремонтируем дороги Риана, хотя у нас деньги выделены на 2000 квадратных метров, да потому что нет денег и не проходят. И слава Богу, спасибо предпринимателям, и неразумным желтоводцам, которые у нас собирают деньги, и мы понемногу хотя бы восстановили улицу Маяковскую, чтобы наш транспорт общественный и это самое, не прыгал по этим ямам. Ну и дальше будем так заниматься. Но предприниматели и, скажем так, желтоводцы тоже не безразмерные люди и не резиновые, что они растягиваются. И можно за счет, за счет людей полностью все ямы восстановить в городе. Значит, по данному вопросу о расположении торгового комплекса мы будем проводить в городе громадское слушание, чтобы наши избиратели, наши желтоводцы, наши жители города Желтовода, скажем так, высказали свое отношение, значит, быть или не быть там торговым комплексом. Как решит громада, так оно и будет. Значит, ну, третьим вопросом на сессии я представил нашим депутатам. Ну, а также желтоводцем значит, нового директора коммунального предприятия чистомиста это Мартиненко Дмитрий Александрович 1983 года рождения. Дмитрий Александрович за свою трудовую деятельность значит, работал заступником директора и директором в разных фирмах. Ну, в частности, с 2006 по 2008 год в товариществе центр работал заступником директора. Также заступником директора работал в фирме КФ Фармация с 2008 по 2011 год, с 2012 по 2000 2014 год работал директором товариства «Эковторгрупп» и с 25.07.2014 года предназначен мной директором КП «Чистомиста». Значит, Дмитрий Александрович принят с испытательным сроком на три месяца. То есть посмотрим, значит, за три месяца, что покажет данный директор. Значит, если будут позитивные значит, сдвиги в работе данного предприятия, то данное предприятие значит, будет и дальше работать в городе Желтая Позвольте в двух словах о состоянии финансово-экономического предприятия по состоянию на 30 июля. Ну и дальше готов к вопросам. По состоянию на 30 июля 2014 года предприятие существует кредиторская заборгованность в размере 295 тысяч, дебиторская в размере 195. 54 тысячи кредиторской задолженности – это разрахунки с поставщиками, Остальная цифра это налоги, а именно заработная плата в размере 63 800 гривен, единый взнос в размере 63 126 гривен, предприятие имеет задолженность по налогу на добавленную стоимость в размере 69 000, и на налог с дохода физических лиц предприятие имеет задолженность в размере 44 000 гривен отступлю немножко от темы. Сегодня был у начальника инспекции, где грозились чуть ли не блокировать счета и так далее. За, второй, за полугодие предприятие показало, ну, рентабельность это назвать тяжело, минус 48 тысяч, согласно бухгалтерского учета. Основная проблема на предприятии – то, что у предприятия существуют тарифы 2008 года, затверженные в Минской Тонком. Тариф экономически необгрунтованный. Я в течение четырех дней уже своего назначения, мы активно работаем над ним. Согласно решению Кабинета министров Украины от 17 июля, вся компетенция по формированию тарифов сейчас в распоряжении у міської влади, відповідно, депутати, ісполкоми. Ми постараємося з сотрудниками підприємства в течі цієї тижні тариф доработати і винести його на громадське обсуждення, згодом з законодавством. Наприкінці сесії були заслухані депутатські запити. В газеті «События недели», не в Непродержинске, а в «События недели» республиканской, было написано, что вносится предложение, рассматривается вопрос, что минимальная температура в квартирах уже будет не 18, а 16 и прочее, прочее. Вопрос важный. По крайней мере, вот наши структуры все ли сделали для того, чтобы мы как-то пережили эту зиму? Это один момент у меня. Я вношу предложение заслушать сессион на такой вопрос. Второй вопрос. У половины населения города не работают полотенца, сушители, змеевички, ванных комнатах и так-то их называют. Мы постоянно раньше поднимали этот вопрос. Если сейчас все тарифы экономически обоснованные, я хочу, чтобы те тарифы, которые были за отопление, которые будут у тех, у кого есть мельнички, отличались от тех, у кого их нет. Я вкратце... Вам ответ будет надо, но я вкратце, скажем так, расскажу. У нас состоялся значит э, исполком, где мы рассматривали, заслушивали готовность наших предприятий, всех водоканала, э, значит, тепловых сетей э, и в ЖРЭО к, к осенне-зимнему периоду. И, в принципе, мы планировали на сессии, на вот этой вот, которая у нас будет августовская сессия, мы планировали то же самое заслушать подготовность предприятий к этой сессии. Значит, второй вопрос э, относительно Тариф. тари, тарифов. Значит, э, ну, вы знаете, значит, в принципе, мы будем рекомендовать господину Плесу, директору Теплосети, чтобы сказать, сделали такой раздельный тариф. И в принципе, когда в моей предвыборной кампании принципе звучало, то есть не, не так много нужно денег для того, чтобы сделать и подключить полотенцесушители жителей во всех домах. Но на сегодняшний день и к этому отопительному сезону, к сожалению, мы не сможем это, это сделать. Но тариф мы постараемся разделить. Жильцы микрорайона и того района частного сектора жалуются на том за отсутствием, что сейчас вообще полностью отсутствует жиженный газ. Вот. И вопрос стоит очень остро. Я как-то год назад я занимался этой проблемой, бывший директор газового хозяйства говорил, что сейчас это там где-то какая-то строится новая станция, должно помещать. Я бы хотел бы обязательно, чтобы это может быть даже и мне ответ, ну и как-то по телевидению кто-то выступил со специалистом, то вы кому поручите этот вопрос разобраться. Какая перспектива, потому что по 270 гривен баллон, ну, наверное, для пенсионеров и для жителей, которые ни угля, не дров, и сейчас и газ по 273 баллон, и тот неизвестно, как он наполнит. Это один вопрос. Второй, э, Василий Ильич, как вы помните, в 2010 году мы были, ввели в эксплуатацию освещения в двух районах, то есть в частном секторе имеется в виду там, мостовая Донбасского вот, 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 в том районе и в районе это самое, улицы Горя. Вот. И третья тоже это просьба, третий вопрос. Значит, за свой счет своими силами выполнены, построены две детских площадки. На улице там, набережная есть одна. Люди сами расчистили на тех территориях, где заброшенные дворища были, расчистили и сделали площадки. У них просьба. Э, может быть, к дню города или как, Василий Ильич, надо рассмотреть, хоть какими-то, ну, дополнить. Они там сами сделали качельки и прочее, но может быть, чем-то дополнить. Хорошо, спасибо, Я вкратце, вот, опять же, сказать, отвечу на ваши вопросы. Что касается жиженного газа, э, значит, что касается газа, э, я думаю, скажем так, нам руководство э, газового хозяйства расскажет какие у них есть возможности. Значит, что касается большой стоимости на газ, у нас пенсионеры получают субсидии по этому вопросу. Что касается освещения... Я думаю, разберемся, почему там не светится, не горит, и дадим вам ответ. Ты что, ты что, будешь, будешь. Что, что касается... Ну, хорошо, я более плотно начал заниматься освещением, в принципе, попозже. Я думаю, через месяц, полтора я читаюсь, расскажу, что сказать, сделано в этом направлении. Что касается детских площадок, да, на сегодняшний день у нас есть изготовлены еще... В прошлом году, скажем так, изготовлены и лежат детские площадки. Мы не можем их забрать в зоны, потому что, сказать, нечем оплачивать эти площадки. Но, в принципе, на сегодняшний день, значит, есть определенный механизм, как это сделать. То есть, я думаю, если все удастся нормально, все будет, то в течение минимум месяца, максимум двух, мы эти детские площадки заберем и раздадим согласно тех адресов, которые у нас намечены были заранее значит, решением сессии, скажем так. Вопрос вот в чем. Пересечение улицы Маяковского, улица Шатравнева, это за стадионом, там дренажная канала проходит. Ну и ежегодно чистят наши социальные партнеры в исправительной колонии. В этом году, к сожалению, еще не почищено, а там уже заросло довольно сильно поросли. Я прошу, чтобы такие направили туда работников, чтобы вы, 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 вот это вырубить, выкосить все это дело, потому что зимой может быть в осени проблема с подтоплением. Хорошо, спасибо. Значит, по, по поводу значит, помощи наших социальных партнеров, значит, они попозже, то есть планировались в августе месяце к дню города и вычистить то, что вы говорили, и у нас есть подъезды в город со стороны Пятихаток, у нас есть подъезды в город со стороны Кривого Рога, там, сказать, уже поросль большая стала, то есть дню города наши социальные партнеры выполнять эту работу. Один вопрос по организации дорожного движения. У нас сегодня на площади работает магазин АТБ. Он работает по выходным, Василий Ильич, этот магазин. Но там висят знаки «Суббота, воскресенье, движение запрещено». И знаки «Только, только вперед». То есть... Люди, которые ездят в АТБ, они явно нарушают эти знаки, и это делается постоянно. Есть такое предложение убрать эти знаки или поставить вопрос таким, возможно ли убрать эти знаки? Знак движения запрещено в субботу-воскресенье и знак только прямо. Потому что явно нарушаются оба знака. Хорошо, значит, на сегодняшний день в этом направлении мы работаем. Уже заменено в городе Желтой Воды больше 18 знаков и часть придется поменять. И, в общем-то, скажем так, вопрос площади обсуждался с ГАИ. И то же самое вопрос вот возле нашего, скажем так, то, что у нас движение закрыто возле исполкома, то же самое обсуждался. Я думаю, что в ближайшее время там несколько знаков нужно еще приобрести. И, да, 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 да. То есть несколько знаков мы приобретем и поменяем потом.